Всем привет! Сегодня будем готовить вместе с вами пышные воздушные вареники с сочной ягодой внутри. Нам понадобится кефир комнатной температуры, а еще лучше слегка его нагреть, чтобы он был еле тепленьким. Соль, сахар и по желанию куриный желток, который придаст цвету тесту. Слегка перемешиваем. Берем часть муки от всей нормы, добавляем соду и просеиваем в кефир. Перемешиваем. И постепенно добавляем оставшуюся муку. Муки может понадобиться чуть больше либо меньше указанной в рецепте. Сильно тесто мукой не забивайте. Сначала оно будет очень сильно липнуть, продолжайте вымешивать, постепенно подсыпаем муку. Вот такое тесто у нас получилось. Еще пока немного липнет. Поверхность присыпаем мукой, выкладываем тесто и продолжаем вымешивать. Вот такое мягкое, не липнущее к рукам тесто у нас получилось. Откладываем его в сторону и подготавливаем ягоду. Сегодня я буду делать вареники с вишней, с которой мы почистим косточки, и клубникой. Разделяю тесто на две части. Одну из частей раскатываю. Тесто должно получиться вот примерно такой толщины, где-то полсантиметра. Сильно тонко не раскатывайте. Вырубкой делаю вот такие кружочки. Также подготавливаем сахар, в который добавляем немного кукурузного крахмала. Сахар подсластит немного с кислинкой ягоду, а крахмал не даст вытечь соку из вареника. Выкладываю начинку. Это может быть как целая клубника, так и нарезанная кусочками, как вам удобно. Ягоду присыпаем сахаром, хорошенько скрепляем края, проходимся несколько раз. При необходимости пальцы присыпаем мукой. Готовить вареники будем на пару, можно сделать в мультиварке. Я буду готовить сегодня на плите. В кастрюлю наливаем немного воды, выкладываем форму, на которой будем выкладывать вареники. Вареники желательно лепить порционно, чтобы они готовые не лежали с ягодной начинкой, так как могут постепенно пускать сок и вытекать.
Выкладываем, предварительно смазав форму маслом, чтобы вареники не прилипли. При полном кипении воды варим примерно минут 6, конечно же накрыв крышкой. Варить вареники на пару надо не дольше. Тесто на соде, оно станет темнеть и поплотнеет. Тарелку смазываем маслом. Вот такие красавчики у нас получились. Выкладываем готовые вареники. Смазав растопленным сливочным маслом, который придаст блеск нашим желтеньким вареникам. То же самое мы сделаем с вишней. Раскатываем тесто, вырубкой делаем кружочки, выкладываем вишню, присыпаем сахаром с крахмалом, хорошенько защипываем. Выкладываем. И держим на пару примерно минут 6. Вот такие аппетитные, воздушные, пышные вареники у нас получились. Очень вкусные, внутри сочная начинка. Попробуйте, я уверена, вам очень-очень понравится. И если вы оцените этот рецепт, не забудьте подписаться на канал, кто этого еще не сделал. Поддержите видео лайком, вам не сложно, а мне очень приятно. И делитесь своими добрыми комментариями. Я всегда их с огромным удовольствием читаю.